Кашель – это один из симптомов заболевания, но как понять, чем именно заболел ребенок? Один недуг от другого вполне можно отличить по кашлю. Окончательный диагноз, конечно, поставит только врач, но вы хотя бы будете знать, куда бежать. Первое. Кашель при ОРЗ и ОРВИ. Это самое распространенное явление. Это могут быть как редкие покашливания, так и довольно частые приступы кашля. Малыш при этом жалуется, что у него болит горло, присутствуют и другие симптомы. Насморк, температура, боль в мышцах, слабость, сонливость. Чаще всего такой кашель из сухого быстро превращается во влажный, а потом проходит вместе с другими симптомами, примерно через 7-10 дней. При отсутствии осложнений педиатр назначит ребенку обильное теплое питье и порекомендует сохранять в детской прохладный влажный воздух. Второе. Кашель при аденоидах обычно усиливается ночью. Малыша мучает заложенность носа, выделения из носа жидкие и прозрачные, во сне ребенок дышит ртом и храпит. Слизь, стекающая по задней стенке горла, провоцирует частое покашливание. Лечением аденоидов занимается лор. Третье. Кашель при рефлюксе. Появляется, когда ребенок лежит или наклоняется. Содержимое желудка забрасывается в пищевод, желудочный сок обжигает горло и начинается кашель. В этом случае лучше приподнять изголовье детской кровати или положить малышу высокую подушку, чтобы он спал полулежа. И, конечно, стоит записаться на прием к гастроэнтерологу. Четвертое. Кашель при аллергии. Возникает внезапно при контакте малыша с аллергеном. Чаще всего аллергию вызывают шерсть животных, пыльца растений, пыль, споры плесени, парфюмерия, бытовая химия, строительные смеси. Это может быть как легкое покашливание, так и сильный приступ сухого кашля. Но главное, что кашель пройдет, как только вы выведете ребенка на свежий воздух, или если это аллергия на пыльцу, уведете в помещение с закрытыми окнами, кондиционером и увлажнителем воздуха. В этом случае лечиться нужно у аллерголога. Пятое. Кашель при коклюше. Не спутать с другим кашлем. Сильные приступы сухого, лающего кашля вплоть до рвоты начинаются чаще всего ночью и могут длиться от получаса до нескольких часов. Со временем приступы становятся чаще и сильнее. Отличительные особенности кашля при коклюше: у больного высунут язык, кашель происходит со свистом, лицо при этом краснеет, от натуги иногда лопаются мелкие капилляры в коже, и появляется характерная багровая сыпь из маленьких точек. В конце приступа ребенок откашливает сгусток вязкой мокроты. Приступы кашля начинаются примерно через 2 недели после старта болезни. До этого коклюш по симптомам похож на обычную ОРВИ и возникает в ответ на какие-то раздражители: смех, испуг, волнение, яркий свет или громкие звуки. До полного выздоровления может пройти несколько месяцев. Если вы подозреваете, что малыша коклюш, нужно незамедлительно обратиться к педиатру и инфекционисту. Шестое. Кашель при туберкулезе. Не проходит несколько месяцев, несмотря на лечение антибиотиками и другими препаратами, которые прописывает педиатр. Кашель у ребенка может быть редким и сухим, а может частым и влажным, изматывающим. В этом случае нельзя затягивать с походом к педиатру и на рентген. Седьмое. Кашель при пневмонии. Также бывает совершенно разным, но чаще всего сопровождается болью в груди или спине и температурой. Восьмое. Кашель при обструктивном бронхите и бронхиальной астме. Приступообразный, сухой, лающий со свистом и хрипом. Мокроты при этом либо вообще нет, либо выходит очень мало, а хрипы в груди остаются. У малыша может быть ощущение нехватки воздуха, першения или зуда глубоко в горле. Невозможность глубоко вдохнуть и выдохнуть. Приступы чаще всего усиливаются ночью. При таких заболеваниях поставит верный диагноз и пропишет лечение врач-пульмонолог. Девятое. Кашель при асфиксии. Самый страшный случай. Ребенок при этом выглядит испуганным, часто вдыхает воздух, высовывает язык, вытягивает шею, наклоняет голову и заходится сильным кашлем. Если удушье сильное, кожа становится сероватого или синеватого цвета. В случае с удушьем необходимо срочно вызвать скорую и оказать первую помощь.
При удушье от отека дыхательных путей попытаться успокоить малыша, удобно положить его, убедить не дышать глубоко и резко. При механической асфиксии помочь ребенку выкашлять его. Младенца перевернуть вниз головой и резко потрясти, малыша постарше обнять со спины, обхватить под ребрами и с усилием резко сжимать объятия несколько раз подряд, пытаясь вытолкнуть предмет. Если ребенок без сознания, его нужно положить на спину, запрокинуть голову немного назад, выдвинуть нижнюю челюсть вперед, вытащить язык малыша наружу и делать искусственное дыхание рот в рот. Чтобы лучше понять, как это делать, посмотрите обучающее видео о первой помощи в критических ситуациях. Какой бы ни была причина кашля, не занимайтесь самолечением. Современные педиатры не только перестали прописывать антибиотики без надобности, но и заговорили о вреде отхаркивающих сиропов, которые мы так любим покупать в аптеке. Подобные препараты усиливают синтез мокроты в бронхах, а откашлять такой объем дети просто не могут. Как следствие такого самолечения может развиться хронический бронхит или даже пневмония. Поэтому своевременно обращайтесь к докторам, а еще лучше не болейте.